Привет всем! Пожелания здоровья всем крепкого! Чего еще? У меня сегодня у подружки день рождения, с днем рождения ее. Рита Порфирьева зовут. Пожелания Рите. Да. Здоровья. Пусть всегда будет желанной, любимой и добродушной, как всегда. Привет всем новочебоксарцам, семье своей, детям, всем моим близким. Дай Бог всем здоровья. Хочу передать привет родителям, Шуркина Мария Петровна. Пожелать всего самого наилучшего. Спасибо, что вырастила меня. Привет всем! Кому именно? Кого отметите? Девочкам своим, как говорится, дочерям, сыновьям. У меня их много. Какие пожелания? Мужу. Здоровья, удачи, везения. Привет, во-первых, своим родителям, маме, папе, любимому мужу. Я его очень сильно люблю. Все, всем доброго, хорошего, здоровья, счастья, удачи. Привет всем, кто меня узнал. Всем моим родным, знакомым. Какие пожелания? Чтобы все было замечательно. Чтобы никаких проблем ни у кого не возникало. Чтобы жизнь шла своим чередом. И все было супер. Чтобы здоровье всех было. И мир был над головой. Что еще нам надо, старикам? Остальное все. Желание есть, заработаете. Нет, останетесь без штанов. Своим коллегам в управлении отходами филиал в Новочебоксарске поздравляю с наступающим 4-й годовщине эксплуатации полигона ТКО в городе Новочебоксарск. И желаю всем крепкого здоровья и успехов в нашем большом и добром деле улучшения экологии родных Чебоксар, Новочебоксарск и всей Чуваши. Хочу передать привет маме своей, брату своему младшему, сестре, племянникам, девушке своей любимой Юле, всем своим друзьям, родственникам, конечно. И хочу пожелать всем счастья, любви и здоровья, конечно, крепкого и хорошего настроения. Будьте счастливы. Здравствуйте, я хочу передать привет всем своим друзьям, знакомым, родным, близким. Пожелать здоровья всем, благополучия, счастья. Все. Как вам погода осенняя? Погода супер. Погода хорошая, но заморозки ожидаются. Хочу передать всем своим родным привет, что вы всегда были здоровыми и не болели. Всем привет. Хочу передать привет всем знакомым. Ну, я не здесь родился, но все равно всем большой привет. И какие пожелания всем? Ну, крепкого здоровья, чтобы было все хорошо. Как вам вообще осенняя погода? Нормально. На велике ездим.